Сегодня покажу вам сразу два рецепта салата из свеклы. Список всех продуктов я уже оставила в описании под видео. Начинаю с первого варианта. Для него мне понадобится отварная свекла. Заранее сварила ее, остудила и почистила. Перед тем, как начать работу, надеваю перчатку и беру терку для корейской моркови. Натираю свеклу. Кстати, если у вас нет специальной терки, можно просто аккуратно нарезать ее ножом. Теперь беру салатник, в котором буду смешивать все ингредиенты. Берите миску побольше, чтобы вам удобно было перемешивать овощи. Перекладываю туда натертую свеклу. К ней я добавляю готовую корейскую морковь, купила ее в магазине. Морковь сочная, со специями, она добавит нашей нейтральной свекле приятную пикантность и остроту. Дальше я беру маринованные огурцы, нарезаю их тоже соломкой. Отправляю их в салатник к свекле и моркови. Теперь очередь свежей зелени. Беру зеленый лук, мелко нарезаю и отправляю в миску. После этого беру одну небольшую репчатую луковицу. Нарезаю ее тонкой соломкой. Свежий лук придаст свежести и легкой остроты. Также добавлю свежую зелень. У меня это укроп и петрушка. Нарезаю их. Тут можно сильно не мельчить, пусть кусочки будут покрупнее, чтобы вкус зелени чувствовался. Перекладываю зелень в наш салатник. Зелень перед нарезкой обязательно нужно хорошо промыть под проточной водой и просушить на бумажном полотенце. Сделаем заправку для первого блюда. Выбираю оливковое масло, добавляю черный молотый перец и совсем немного соли. Если корейская морковь, которую вы купили или приготовили сами, имеет очень насыщенный вкус, соленый или острый вкус, то добавляйте все специи и соль только после того, как полностью перемешаете салат и попробуйте его на вкус. И финальный штрих – это французская горчица в зернах. Добавляю ее в салатник. Тщательно все перемешиваю. По-моему, все получилось очень быстро. Свекла у нас нейтральная, корейская морковь добавляет пикантности, лук и огурцы отвечают за сочность и хруст. Такой салат отлично подойдет на каждый день и на праздник. Это замечательный рецепт праздничного салата без майонеза, который оценят те, кто держит пост или выбирает правильное питание. А теперь переходим ко второму рецепту. Подготовку этого блюда я начну с репчатого лука. Беру лук, очищаю от шелухи и нарезаю кубиком. Включаю плиту и разогреваю на сковороде немного растительного масла. Отправляю туда нарезанный лук. Обжариваем его на среднем огне до золотистого цвета. Лук должен стать мягким и сладковатым. Когда он готов, я снимаю сковородку с огня и отставляю ее в сторону, чтобы лук полностью остыл. Пока лук остывает, я займусь свеклой. Для этого варианта отлично подойдет как отварная, так и запеченная свекла. Нарезаю свеклу соломкой, но если вы спешите, можно просто натереть ее на крупной терке. Перекладываю свеклу в салатник. Следующий ингредиент – это маринованные огурцы. Они снова подарят нам приятную кислинку и сочность. Нарезаю их соломкой и добавляю к свекле. Жареный лук уже полностью остыл, и я перекладываю его из сковороды вместе с остатками масла прямо в салат. Дальше беру чеснок. Его можно мелко нарезать ножом или воспользоваться прессом для чеснока. Добавляю чеснок к овощам. Для заправки использую немного уксуса. Он сбалансирует сладость свеклы и жареного лука. Добавляю черный молотый перец и еще немного растительного масла для салата. Перемешиваю, чтобы чеснок и уксус соединились с маслом. Как видите, из самых простых овощей, которые есть дома, можно приготовить два отличных, сытных и полезных блюда на ужин или к праздничному столу. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Приятного аппетита!